Разыгравшись стихия нанесла значительный урон. В парке Быханов сад упало 7 деревьев. По остальным нашим пространствам сейчас информация уточняется, но везде работают люди. К счастью, обошлось без каких-то серьезных повреждений. Провода малоархитектурной формы были не повреждены. Вот сухое дерево упало на машину. Перешла, вот увидела, доложил начальнику. Все. Начальник проехала, вот убрали с проезжей части. Все. Она на проезжей части прям лежала? Да, она вот так лежала. Вон, увидите, вот. Сидел дома, сработала сигнализация, выглянул в окошко, упало дерево. Дверь, капот, крыло, зеркало. Когда приехали органы правопорядка, они составили акт об этом и сказали ждать, принесут документ, все.